Истории инки из Лапландии. Шаманка инка и камень солнца. Наследие предков. Часть первая. Лето в Лапландии – это буйство красок и звуков. Тающий снег питает реки и водопады, которые с грохотом устремляются вниз, даря жизнь всему вокруг. Леса и поля оживают под теплыми лучами северного солнца, расцветая яркими цветами и наполняясь пением птиц. Белые ночи Лапландии окутывает мир мягким светом, создавая ощущение бесконечного дня. Мудрый филин Юкка почувствовал, что его время в этом мире подходит к концу. Он раскинул свои величественные крылья и устремился к своей любимой воспитаннице, шаманке Инке, чтобы проститься и открыть ей древнюю тайну ее предков. Шаманка Инка сидела у озера Сида, где на берегу пылал костер, наполняя ночной воздух искрами древних легенд. Вглядываясь в волшебное отражение танцующих облаков на безмятежной водной глади, она ощущала их магическое мерцание в глубинах своей души. В этот момент филин Юкка, ее мудрый наставник и учитель, бесшумно и величественно опустился рядом, принося с собой дыхание ночи и сокрытую мудрость веков. «Моя дорогая шаманка инка», — произнес филин, его голос был подобен шепоту звездной ночи. «Мои дни в этом мире сочтены. Скоро я стану духом, растворюсь в тумане времени, исчезну в мерцании луны. Но прежде чем уйти, я должен передать тебе одну тайну твоих предков. В незапамятные времена с небес на землю снизошел могущественный оленей бог. Лесные тропы, окутанные магией, привели его к девушке неземной красоты, чья душа сияла ярче звезд. Плененный ее чистотой и нежностью, он полюбил ее всем сердцем и взял в жены, соединив их судьбы под светом древних звезд. Их союз был благословлен великой силой, и на свет появились дети с чудесным даром. Они могли принимать облик людей и оленей. Их дом наполнялся радостью и гармонией, пока однажды небо не потемнело, и над их счастьем не начали сгущаться зловещие тучи. Не все радовались их любви. В бездонных тенях ночи обитала хозяйка этих теней, древний дух с прекрасным лицом и паучьим телом, рожденная в бездне холода и одиночества. Она жадно наблюдала за оленьим богом, его земной возлюбленной, сжигаемая завистью к их любви. Она жаждала того, чего у нее никогда не было — света, любви, силы, что способна творить, а не разрушать.
Но зависть ее была черной, как зимняя безлунная ночь. Она затаилась, выжидая, пока ее ненависть не превратилась в жгучее желание разделить их навсегда. Хозяйка теней соткала из мрака призрачные образы и нашептывала ложь, обернув ее в сладкие слова. Земной возлюбленной оленьего бога она нашептывала в снах: он принадлежит небесам. Рано или поздно он уйдет туда, где ему и место. Разве ты не видишь? Он тоскует по ледяным ветрам, он слышит зов звезд, он не создан для земли. А оленьему богу в ночи она шептала другое. Она смертна, она слаба, ее сердце боится твоей силы. Она предаст тебя, как смертные всегда предают богов. И вот в самую длинную ночь года, когда северное сияние танцевало в небе, между двумя любящими загорелась первая искра разлада. Она была почти незаметной, мимолетным вопросом, легким укором, но тень сомнений уже проникла в их сердца. Чем сильнее они пытались сохранить свою любовь, тем глубже становился разрыв. Оленьему богу казалось, что его душа все сильнее тянется назад, к звездам. А земная девушка, хоть и любила его, все больше боялась. А вдруг хозяйка теней права? Вдруг однажды он исчезнет, а она останется одна. Настал день, когда оленей бог больше не мог вынести разлада. Он взмыл в небеса, оставляя позади ту, кого любил. «Я уйду, но ты останешься», — произнес он. «В камень солнца, реликвию твоего рода, я вложил свою силу. Она будет охранять тебя и нашу дочь. А когда настанет час великой нужды, откроется путь между мирами и свяжет вас со мной». С этими словами оленей бог исчез в сиянии облаков. Все их дети последовали за ним, кроме одной девочки. Она была еще мала, в ее сердце крепко держалась за землю, за мать, за родные края. Она стала основательницей древнего рода шаманов, унаследовавшей силу небес и земли, силу, рожденную в любви и разорванную завистью. Именно ты, шаманка-инка, дитя этого рода. В тебе течет кровь оленьего бога, но ты
смертна, а значит, тебе предстоит исполнить древнее пророчество. Шаманка Инка грустно вздохнула, погруженная в мысли о своих великих предках. Филин Юкка заметил ее задумчивость, продолжил. Но это еще не конец истории, Инка. Когда оленей бог и его дети покинули этот мир, леса и тундра наполнились чудесами. Камень солнца, пропитанный светом древних звезд, стал оберегом для твоей матери и для тебя, наследница союза небес и земли. Он хранил в себе их любовь, их силу, их нерушимую связь, ожидая часа, когда тайны прошлого вновь оживут в твоем сердце. Глаза шаманки Инки загорелись любопытством. «А что было дальше?» — спросила она. Филин Юкка расправил крылья, и в свете костра его глаза сверкнули, словно два отражения далеких звезд. Это, Инка, тебе еще предстоит узнать. Филин чуть опустил голову, и его голос зазвучал глубже, словно эхом отзываясь из самого сердца прошлого. Солнечный камень стал вашим покровителем, произнес Филин, и в его словах звучало величие древних эпох. Он даровал мудрость звезд, защищал от зла и открывал путь к тайнам духов природы. Его свет прорезал тьму, оберегал от чар, сотканных из зависти и злобы, и раскрывал то, что скрыто от глаз простых смертных. Твоя мама несла этот дар с любовью и благоговением, ведь она знала, что это не просто реликвия, а частица великого света, связывающего землю и небо. Но важнее всего было то, что он хранил память о любви великого оленьего бога, любви, которая не угасала даже тогда, когда небеса и земля разделили их. Инка опустила взгляд на свои ладони, представляя, каким мог быть этот камень, теплым, светящимся, полным магии и надежды. Когда настало время, твоя мама ушла в мир иной, продолжал Филин Юкка, его голос был полон скорби и мудрости. Солнечный камень перешел к тебе, Инка, но зависть и коварство разбудили темные силы, жаждущие завладеть его могуществом. И однажды хозяйка теней нашла способ похитить его. Инка почувствовала, как по ее спине пробежал ледяной холод. «Но как? Как ей это удалось?» Юкка взмахнул крыльями, и в воздухе вспыхнули искры древней магии, окутывая все вокруг таинственным светом. Воздух задрожал, будто в нем пронеслись отголоски давно забытого заклинания. «Ты была совсем крохой, когда твоя мама отправилась к предкам», — тихо сказал Филин Юкка.
того дня я стал твоим наставником и защитником. Но темные силы были коварны. Они отобрали у тебя камень солнца, и я не смог этому противостоять. В его глазах сверкнула боль, и ночной ветер прошелестел в кронах деревьев, словно вторя его словам. Где-то вдалеке пронзительно закричала ночная птица, будто предчувствуя грядущую бурю. Инка сжала кулаки, и в ее глазах загорелся свет, похожий на отблеск полярного сияния. В груди ее загорелось пламя, теплое и яркое, древняя сила, переданная по крови от великого оленьего бога. «Я найду камень и верну его», — твердо сказала она, и ее голос прозвучал, словно песнь ветра. «Тьма не победит, пока я жива». В тот же миг вокруг нее заискрили золотые нити, словно звезды ожили и закружились в вихре древней силы. Деревья затрепетали, будто откликаясь на пробуждающуюся магию. Филин Юкка расправил крылья, и свет звезд пробежал по его серебристым перьям. В его глазах сверкнула гордость. Гордость за ту, кто была последней надеждой древнего рода. Твой путь будет труден, дорогая воспитанница Инка. Мягко, но торжественно произнес Юкка Филин. Но помни, в самом сердце тьмы всегда живет искра света. В этот миг с небес сорвалась падающая звезда, оставляя в ночи огненный след, словно знак того, что судьба Инки уже начертана.